Обзор керамической панели обогревательной, производство Камин, Украина, Харьков. Распечатываем упаковку. Настенный обогреватель. Вот иногда используют, крепят на потолок. В комплекте инструкция. Вот у нас обогреватель белого цвета, есть черная, возможно нанесение любого изображения на заказ, фотография, логотип, все что угодно. Шнур с вилкой. Сама панель состоит из керамической плиты. Запатентованное устройство. Довольно тяжелое, 10 килограмм веса. Вот так оно выглядит. В комплекте набор дюбелей и гаек для крепления на стену. И два вот таких держателя, производитель Камин. Панель крепится на стену на расстоянии где-то примерно 1,5 метра от пола. Панель сочетает в себе два метода обогрева. Инфракрасный – это извлечение от самой панели, безопасное. Вот. И конвекция воздуха за счет движения воздуха между стеной и панелью. Обогревается также. Одна панель свободно обогревает 10 квадратных метров. Потребление панели, заявленное по паспорту, 475 Вт в час. Сейчас мы проверим, вот у нас включен ваттметр. Включаем панель и смотрим. Ну, вот сейчас она нагревается, будет брать немножко больше. 494. Как только панель прогреется, потребление упадет. Довольно экономичный вид обогревателя, особенно если использовать с термостатом. Значит, при заказе двух панелей у нас до конца декабря этого года акция. В подарок идет вот такой термостат, к которому можно подключить до 4 панелей обогревательных. Мы обогреваем офис такими панелями, 20 метров, 2 панели вполне достаточно. Доставка по Украине новой почтой в любое отделение. Можно рассчитаться наложенным платежом. Переходите по ссылке, читайте информацию, заказывайте и не мерзните.